Доброй ночи. События четверга, 14 августа на БТБ в студии Оксана Гуцайт. Украинская гуманитарная помощь из Харькова уже прибыла в Старобельск, Луганской области. Об этом сообщили в Госслужбе Украины по чрезвычайным ситуациям. В колонне 26 фур с продуктами и товарами первой необходимости. Груз сформировали в Полтавской, Черкасской и Харьковской областях. Сейчас помощь по перечню по специальной ноте передают представителям Красного Креста, которые сортируют ее по группам товаров. Далее грузовики под эгидой организации отправятся в города Донецкой и Луганской областей. Первоначально доставят быстропортящиеся продукты, такие как овощи и фрукты. Вскоре в Старобельск прибудет колонна из Днепропетровска, а машины из Киева ждут в пятницу. Об этом сообщила уполномоченный президента по урегулированию ситуации на востоке страны Ирина Геращенко. Всего же на восток отправлено 75 грузовиков, которые доставят 800 тонн гуманитарной помощи. Она сформирована правительством по поручению президента Украины. На эти цели Кабмин дополнительно выделил 10 миллионов гривен. Красный Крест установил контакт с российским конвоем гуманитарной помощи для Украины. Об этом сообщила организация. В своем твиттере. В комитете отмечают, что много практических деталей еще предстоит уточнить, ведь, как заявила пресс-секретарь организации, ответственная за операции в Европе Анастасия Исюк, Красный Крест до сих пор не получил от Москвы полной информации о содержимом гуманитарного конвоя. По ее словам, представители организации поддерживают контакт и с украинской, и с российской властью для выяснения этого вопроса. Напомню, что российский гуманитарный конвой остановился неподалеку от украинской границы. Грузовики расположились вблизи города Донецк, это Ростовская область, напротив пропускного пункта Изварина Луганской области. Этот участок границы сейчас временно закрыт и контролируется боевиками. Количество автомобилей пока определить сложно. В Госпогранслужбе сообщили, что официальная информация о пересечении украинской границы не получали. В свою очередь корреспондент New Times сообщил со ссылкой на сотрудника МЧС, что колонна белых КАМАЗов, сопровождаемая тремя десятками военных, Машин запарковалась до того, как будут оформлены документы. Он не исключил, что конвой простоит здесь до 17 августа. Украина использует все дипломатические меры, чтобы не допустить несанкционированного пересечения границы Украины гуманитарным конвоем из России. Такую позицию страны полностью поддерживает Евросоюз, НАТО, США и Красный Крест. Попытка ввести любую колонну гуманитарной помощи в Украину без ее согласия будет считаться открытой агрессией. Если будет согласовано решение принимать гуманитарный груз через участок границы, который временно контролируют террористы, его обязательно должны будут осмотреть наши пограничники и перенаправить распоряжение представителей Красного Креста. Далее его доставят к Луганску и организуют раздачу людям. При этом полную ответственность за безопасность людей будет нести Россия, которая поставляет на Донбасс вооруженных наемников najmanj ФСБ России пытается вывести сотрудников российских спецслужб из Донбасса. Это подтверждает телефонный разговор, перехваченный СБУ. Сотрудник ФСБ разговаривает с неким Сергеем, позывной Трифон. По данным СБУ, он входит в группу Абвера и участвовал в захвате Славянского апреля. Сейчас диверсант находится в Донецке. Террорист просит фсбшника помочь с выходом с Украины, ведь, по его словам, дни самопровозглашенных республик сочтены. Также жалуются на низкий уровень поддержки местного населения, мародерство так называемых ополченцев. Кроме этого главарь террористов Игорь Гиркин отдал приказ никого из бойцов не выпускать из Донецка. Мы же думали мы проведем все нормально, а народ здесь не хочет я делать ноль нули понимаешь просто нули. Хуйка. Рано или поздно этот ДНР будет уничтожено. Хуйка, вместе с ЛНР с этим да. Вот, вот здесь заниматься только джимами воруют и этот нос и и вся эта гоп компания понимаешь. Вариант что чем мы можем тебе сейчас помочь вот реально. Я вот, я даже не знаю. Но мне надо окно, куда выйти, понимаешь? Если мы, допустим, сейчас возьмем, начнем пробиваться, это она через украинскую погранзаставу, это там бой начнет. Мы либо худелаем, и или либо блядь, дырка нужна, понимаешь? Вот в чем дело. Тут блядь, его знает, что делать. То есть завязку начала мы можем сейчас завернуть, сесть в машину, и начать тайными тропами. Мы доедем до границы, бля. Вот. Ты же понимаешь, вот это пока мозги пропали, бля. луганскую границу украинцы перекрыли. А вот надо вот этих людей, вот нас сейчас вытаскивать, бля, отсюда. Бля. Тут есть кому воевать, пускай воюют. Бля. Понимаешь? А нас выкинуть отсюда, быстренько перейти переподготовку перевально, блядь, связанную с ДРГ, на разведывательными группами. Бля. Все. Бля. Агентура у нас есть, мы за это время сильно. Бля, сейчас мы их на конспиративное положение кидаем, отдаем оружие, бля, сейчас все. Ну, например, я так думаю. А другие дебилы, бля, в своем православии, все должны умереть за нет. Не видя то, что люди бля, сами... Вот я прохожу в форме, мне говорят, что вы были прохо. Это мне женщина идет и говорит, это чуть не обел. Понимаешь, Не хера себе мы освободители, бля, мне такое говорят. И нет, мне за... Вы смотрите, понятно, в город идите понятно. туда по гражданке. Это не хера себе, бля, тема, так какие ж мы, это, да, с***, тут, тут освободители, за что мы тут воем? За бабло сметово, тут идет просто передел, б***ь, глаз на Луганщине освободили из плена 13 украинских военнослужащих. Об этом сообщил начальник пресс-центра управления оперативного командования Север Анатолий Прошин. По его словам, операция по освобождению длилась не один день. Разработал и корректировал ее командующие войсками оперативного командования Север генерал-лейтенант Игорь Колесник. Осуществили операцию представители Организации ветеранов Афганистана и бойцы батальона Айдар. Украинские военные освободили село Новосветловка Луганской области. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБ Андрей Лысенко. Это позволило перекрыть автомобильное сообщение между Луганском и другими территориями подконтрольными террористам. В частности, с приграничным пунктом Изварина. Тем временем украинские десантники и пехотинцы блокируют восточную часть Луганска. Продолжаются бои в районе поселка Хрещеватая. Наиболее ожесточенные столкновения проходят в районах Горловки, Красного Луча Иловайска и Лавайской Донецка. В пресс-центре АТО также сообщают, что террористы продолжают обстреливать боевиков. Ведется огонь со стороны России. Дважды был обстрелян аэродром Луганск. Спикер АТО обратился к мирным жителям, проживающим в зоне проведения операции, с просьбой быть осторожными с подозрительными предметами. Особенно хочу подчеркнуть для родителей и детей, живущих в зоне АТО. Не поднимайте подозрительных предметов, таких как ручки, зажигалки, детские игрушки. Даже если эти вещи выглядят довольно ценными, террористы отступая оставляют после себя мины, которые запрещены всеми международными конвенциями. Санкции против России и реформирование украинской ГТС. Теперь это не только требования украинцев, а утвержденные Верховной Радой законы. Сделали депутаты и первый шаг к долгожданной иллюстрации. Вот только изменить избирательное законодательство накануне парламентских перевыборов у народных избранников воли так и не хватило. Верховная Рада оцеплена милицией. Усиленная охрана вызвана недовольством решительно настроенных украинцев. Около тысячи активистов требуют немедленного очищения власти. Мы здесь собрались под Верховной Радой, чтобы стимулировать депутатов проголосовать закон о люстрации. Это та люстрация, которую мы ждем более шести месяцев, которую требует весь народ. Сегодня мы здесь, потому что депутаты этот законопроект даже не удосужились поставить на повестку дня. Сегодня мы здесь и требуем этого закона. Митингующих успокаивает председатель Верховной Рады Александр Турчинов. Я гарантирую всем присутствующим в зале, что сегодня Верховная Рада обязательно рассмотрит закон о люстрации. Точка. Сказано, сделано. Депутаты голосуют за люстрацию, однако пока что лишь в первом чтении. Субъектами проверки, согласно этого законопроекта, являются две категории. Одна – это те чиновники, которые сейчас находятся у власти или находились у власти в определенный период времени, когда в Украине существовала диктатура. Вторая категория, которая попадает под субъектов проверок, – это те, кто хочет занять те или иные должности в украинском государстве. Зайняти ті чи інші в українській державі до следующей пленарной недели, то есть до сентября, документ обещают усовершенствовать и проголосовать в целом. А вот очистить Верховную Раду и уступить свои уютные кресла под куполом новому поколению. Депутаты не настроены. Проваливают два законопроекта, которые запрещают баллотироваться депутатам прошлых созывов, да и саму процедуру волеизъявления парламентарии улучшать не хотят. Снова отказываются переходить на пропорциональную систему и открывать списки. К большому сожалению не нашли формата, согласно которому можно было бы получить 226 голосов по тем или иным избирательным законам. Выборы в следующую Верховную Раду будут проходить по действующему закону. Мы дальше, к сожалению, остаемся с законом о выборах, который в свое время Янукович и Азаров вместе с партией регионов и коммунистами протащили через парламент. С законом, который предусматривает подкуп избирателей на округах. Объединяя депутатов некогда скандальный законопроект о реформировании украинской газотранспортной системы. Согласно документу, труба остается исключительно в собственности Украины. Контрольный пакет акций операторской компании принадлежит государству. 49% могут разделить между собой компании Европейского Союза и США. Но при условии, что раскроют структуру собственников. А вопрос желания иностранной компании поменять владельцев должен быть согласован с Украиной. Мотивация для правительства понятная и правильная. Может случиться так, что выиграет компания, которая является резидентом ЕС. А через определенный период времени изменится структура собственности и под лейблом Европейского Союза может быть собственность, например, страны-агрессора. Поддерживают депутаты и еще один правительственный законопроект о введении Украины санкций против России. Ко второму чтению документ несколько усовершенствовали. Правительство предлагает изъять из перечня санкций ограничение и прекращение предоставления услуг почтовой связи, запрет и ограничение теле- и радиотрансляции, ограничение или прекращение деятельности средств массовой информации. Также ограничение и запрет и производство печатных СМИ и других информационных материалов. А вот кому придется ответить за агрессию, так это 172 иностранным гражданам и 65 российским компаниям. Соответствующий список уже составлен. В дальнейшем о введении санкций будет сообщаться в БЕС. Документы подписывать президент. И только лишь ограничения, которые касаются целых стран, дополнительно будет подтверждать парламент. Еще один результат сегодняшнего рабочего дня. Депутаты возобновили военную прокуратуру. Ведомство будет контролировать руководство армии на предмет отсутствия предательства и преступных приказов. Вера Свердла, Оксана Опрышка, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ. Гривня отвоевывает позиции. Сегодня Межбанк закрылся снижением доллара на 35 копеек на уровне 13 гривен 15 копеек. Это еще раз подтвердило слова председателя НБО Валерии Гонтаревой, которые прозвучали с трибуны Верховной Рады во вторник. Регулятор стабилизирует ситуацию. Эти прогнозы подтверждают и эксперты. Говорят, что курс имеет все шансы опуститься существенно ниже 13 гривен за доллар. Национальный банк намерен открыть на своей странице раздел, где каждые полчаса будут отражаться реальные котировки межбанковского валютного рынка. К таким мерам регулятора подталкивают факты искажения информации рядом СМИ. Пример 13 августа. Большинство сделок заключалось в пределах 13 гривен за доллар. И лишь под конец торговой сессии прошла единичная с мизерным, как для безналичного рынка, объемом по курсу 13.50. Но это не помешало ряду информационных агентств подать эту новость сенсационным заголовкам. Были использованы чисто единичные сделки, которые происходили, которые вообще не отражали реальную картину вещей, на реального поведения межбанковского валютного рынка. И, насколько мне известно, интернет-издание, которое использовало эту информацию, оно изменило и принесло свои изменения. То есть оно скорректировало свой прогноз, свою информацию. На будущее, наверное, для себя мы тоже будем плотнее работать и с рынком, чтобы делать информацию о деятельности Центрального банка, о его поведении на валютном рынке и на денежно-кредитном рынке. Более прозрачной и понятны. В начале года НБУ взял курс на гибкое курсообразование. Однако это вовсе не значит, что регулятор устраняется от происходящего на рынке. Ряд инструментов, в том числе двусторонние интервенции, будут сглаживать резкие колебания. Интервенция это способ регулятора, влияет на валютный рынок. Он показывает, что я есть, я на месте. И я вижу, что происходит. И когда курс доходит до какого-то предела, он воздействует, чтобы показать тем же клиентам, банкам, людям о том, что не надо работать по такому высокому курсу. Вот сегодня же это тоже будет уроком для тех, кто покупал по курсу 1360. Торги 14 августа показали, курс национальной валюты стабилизировался. Межбанк закрылся в диапазоне 13-13 гривен, 15 копеек. Таким образом, второй день подряд гривня усиливает свои позиции. Вот за последние два дня, поверьте мне, ничего не произошло. На рынке назван пока на него не выходил, ни с покупкой, ни с продажей. Никаких грандиозных заявлений за два дня не произошло. То есть рынок себя ведет так, как он себя ведет, и на самом деле он пошел на укрепление. Сегодня он работает в таком же, примерно в таких же котировках, как работает и вчера. И пока никаких таких резких факторов, которые бы вселяли нервозность на поведение субъектов рынка, мы не видим. Паника и ажиотаж – главные двигатели дестабилизации валютного курса. Финансисты и банкиры в очередной раз призывают к трезвой оценке и взвешенности. Эти качества помогут не потерять в один момент часть ваших сбережений. Роман Ковтун, Андрей Грибков, Александр Банный, БТБ. В ближайшие три года российская экономика от введенных западов санкций потеряет минимум 200 миллиардов долларов. Такой прогноз дал бывший министр финансов России Алексей Кудрин на своей страничке в Твиттер. По его словам, запрос Роснефти полутора триллионов рублей у государства лишь подтверждает его прогноз. Напомню, накануне президент Роснефти Игорь Сечин обратился в правительство с просьбой о финансовой помощи компании в размере 42 миллионов долларов. Парламент Швейцарии отменил приглашение для председателя Госдумы Российской Федерации Сергея Нарышкина и его встречу с президентом Национального Совета Швейцарии Руди Лустенбергером. В заявлении законодательного органа отмечается, что визит Нарышкина в Швейцарию не может быть осуществлен в связи с политической ситуацией в Европе. Встреча была намечена на 23-24 сентября. Напомню, что Сергей Нарышкин включен в список россиян, которым запрещено посещать страны США и ЕС в связи с введением санкций против Кремля. no the other Президент Путин, который находится в оккупированном Крыму с рабочим визитом, выступил перед депутатами Госдумы в Ялте. Встреча прошла в закрытом режиме. Во время своего выступления глава федерации назвал аннексию Крыма проявлением демократии, а использование военных сил на территории соседнего государства – поддержкой свободного волеизъявления народа Украины. Пообещав сделать все возможное для прекращения конфликта на востоке страны, мирный президент тут же заявил о выделении на развитие оборонно-промышленного комплекса России 20 триллионов рублей и о создании отдельной военной группировки на аннексированном полуострове. А в отместку политическим решениям Страсбургского суда, в частности по делу Юкоса, Путин пригрозил выходом России из-под юрисдикции суда по правам человека. Напомню, Министерство иностранных дел Украины назвало визит российских властей на оккупированную территорию Крыма недопустимым. Генеральный секретарь НАТО Андерс Фок Расмусен выразил сомнения в искренности заявлений президента России Владимира Путина перед депутатами Госдумы России в Ялте. Он, в частности, заявил, что готов способствовать разрешению кризиса в Украине. Расмусен отметил, что Путин неоднократно говорил об этом и раньше, но его действия в итоге не совпадали с обещаниями. Президенты Беларуси, России и Казахстана хотят провести в Минске встречу с украинским коллегом Петром Порошенко для обсуждения экономической и политической ситуации. Об этом сегодня заявил Лукашенко во время посещения Березовской ГРЭС. Вопросы президента в тройке связаны с подписанием Украиной договора об ассоциации с ЕС и с введением России запрета на ввоз целого ряда товаров. Состоится ли эта встреча и какова дата ее проведения, пока неизвестно. Национальный совет Украины по вопросам телевидения и радиовещания продолжает возобновлять вещание на освобожденных от боевиков территориях. Так, по состоянию на сегодняшний день только в городе Краматорске возобновлена работа восьми телевизионных и трех радиоканалов. Завтра там заработают еще два телеканала. Кроме этого, Нацсовет утвердил список россиян, которым собираются запретить въезд в Украину. В него вошли руководители теле- и радиокомпании, вещание которых уже запрещено на территории Украины, а также некоторые журналисты. Нами список Нами был подготовлен список лиц, которым, по мнению нацвета, должно быть отказано во въезде в Украину. Речь идет о 38 людях, которые, по мнению нацвета и по мнению украинской медиаобщественности, журналистов, экспертов, граждан, способствуют разжиганию войны, враждебности, пропагандируют экстремизм. Спільноти, журналистов, экспертов, граждан, сприяют распаливанию войны, ворожнече, пропагуют экстремизм. Куда поедут камеры БТБ в пятницу, 15 августа, узнаете прямо сейчас. Я же с вами прощаюсь. Спокойной ночи и до встречи. Когда и, главное, как начнется новый учебный год в образовательных заведениях Донбасса? Обсудят эту тему на совещании в Минобразование. Повышение коммунальных тарифов. Как получить субсидию на оплату жилищно-коммунальных услуг? Ответ узнаете от представителей Департамента социальной политики. Исторический, мистический, литературный и культурный центр Украины. Андреевский спуск. Его благоустройство обсудят на выездном совещании под председательством мэра Виталия Кличко.